Привет. Всем приветик. Сшил тут на днях ребятам меховые сидушки и старые шубы на их седла. Они в долгу не остались. Подогнали мне новое стекло. Старое я уже расхерачил давным-давно. Держится он на хомутах. Езжу, наверное, уже год или полтора. Надо поменять. И хочу еще сегодня сменить масло. Почти такое же. О, новое-то выше. Прикол. Новое стекло выше, чем старое. Ёпарасоте. Оно реально огромное. Ну ладно. Будем поставить. Блин, оно такое высокое. Я поди вообще им все ветки соберу, которые только можно и не можно. Так. Оп. Не, ну мощно, конечно, получилось. Нормально. Чистенькое новое стекло. О, сливщик масла. Такой вот колхоз у меня тут. Прогрел немножко, съездил. Иля! Иди сюда. Ну, иди сюда. Ты только что ж тут был. Пойдем масло менять. Ну, сменщик масла. Привет. Я масло меняю. Ну все, где-то у меня там разогретое стоит. Сейчас будем заливать новое. Тихо-тихо. Самое то тут полизать свои яйца. Эй. Привет. Так, ну все, у меня тут закончилось. Ну, в общем, лью такое пока. Лил еще какой-то, не помню какой, синтетику, а сейчас такой ценный пиздец.